Привет, привет, Канада у меня написано. Верно написано. Да, верно написано. Язык общения русский. Можно французский, английский, испанский. Как хотите. Завидую, завидую. А полный список можете объявить. Это был полный список. У меня только два, к сожалению, русский и украинский. Английский совсем чуть-чуть. Понял. Украинский. Как, как получилось, что и украинский знаете? Белгород, я украинец этнический. Понял. Ух ты, вы прямо из Белгорода, да? Да. Я этнический украинец. Это... Это правда, что ролики показывают, что у вас там ну, тоже уже неспокойно. Давно уже. А, давно уже? Ну, конечно. Это, ну, в смысле, как с самого начала? Или как? Нет, не с самого начала. Потихоньку это началось, когда они выгнали российскую армию из Харьковской области. Вот потихонечку-потихонечку и началось. А, с того времени. Да? Угу. С осени 22 -го года. Потихоньку, это как в Афганистане, помните, зашла э, советская армия, стала гарнизонами по городам, а потом потихоньку и началось. Ну да. И, а, а на данный момент у вас сейчас как там? Тяжело, легче, чем в Харькове, но тяжело. А, все равно, да, до, до, до сих пор там атакуют, да. Ну, а как вы хотите? Ну, мы начали войну, мы находимся на границе с ними. Конечно, они будут отвечать. Но было бы странно, если бы они этого не делали, правда? Конечно, полностью согласен. Другое дело вопрос, что Запад им не дает возможности отвечать оружием Запада. Им приходится это делать своим оружием, а его немного. Поэтому удары ограничены. Но они найдут, они, они же украинцы, они умные, они найдут. Это я с вами полностью согласен, да. Они умнее, чем тут жители этих земель, честно. Ну, не зря Европа. Рядышком. <связывается> Понимаете, Европа рядышком и с Санкт-Петербургом, прямо вот рядом Финляндия. Ну, как-то это не сильно спасает. Ну, там же украинцев нету. Где? Да, Санкт-Петербург строили казаки, украинские э, селяне его строили. На их костях он построен. Ну, современный Санкт-Петербург, безусловно, там раньше были, был город, э, по-моему, шведский, если я не ошибаюсь, да? Я не ошибаюсь, не знаете? Без понятия вообще, если честно. Так, так там сейчас тоже много украинцев, да, в этом? В Санкт-Петербурге Санкт не знаю, честно, думаю, что нет. Понимаете, о чем дело? Политика Москвы направленная на ассимиляцию любого народа, делает жителей этой страны этнически пустыми, выхолощенными. Большинство жителей, ну, скажем, татар, не знают даже свой родной язык. Это не культивируется в России. Вроде как они там наоборот пропаганду ведут, что все ровно наоборот, что все, все должны знать. Ну вот смотрите, я украинец. И, я там, я и, украинец, и, и, живу и, и. в Белгороде. Э, несмотря на всю пропаганду, здесь очень большой процент населения являются этническими украинцами. Но граница рядом, понимаете, да? Ну да. Э, у нас нет ни одной украинской школы. А мы требуем от украинцев, чтобы они у себя э, не у, убирали русские школы. Ну, как-то, ну, нелогично, но ну, либо крестик снять, либо трусы, что-то надо, как-то да, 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 да. как надо. Либо, либо покажите, как это сделать. Да. И, да. Ни одной украинской школы нет, несмотря на то, что половина населения является этническими украинцами. И Москва делает все, чтобы они об этом забыли, потому что они украинцы. Понял. А как вообще к вам там относятся, ну, в смысле... Не, ну, не подозревают, что там какой-то шпион или еще что-то. Да какая разница? Подозревают они, не подозревают, им вообще наплевать на Белгород. Вы думаете, центральная власть что-то делает для э, Белгородской области? Нет, абсолютно ничего. Вроде как и нас не существует. Нас же в медийном пространстве практически нет. Вот э, Крокус-Сити-Холл на весь мир раструбили. Расстрел 150 mm -hmm. человек. А про Белгород здесь бои идут на границе каждый день. Тишина. Ну, вас рекламирует украинская сторона. Что значит рекламируют? Не понял. Ну, очень там, ну, тысячи роликов просто, ну, как, как там в Белграде, как идут атаки. Бел, как... Белград это Сербия. А... Ой, Белград. Белогородская область. области? Да. Но опять-таки... атакуют и дронами, и ракетами. Так, и, ну, смысле, правильно, это... здесь линия боевого столкновения, как, здесь фронт. там отряд заходит постоянно. Да, заходит РДК, Легион Свободы России, Легион, батальон Сибирь заходят, да, заходят. Но это граждане России. А. В большинстве своем это а. граждане России, которые ведут борьбу против путинского режима. Ну, они заходят, ну... Они заходят, это туда диверсионная туда, группа, или... это разведчики, они заходят, выходят. Тихо пришел, тихо ушел. А, в смысле, вам это как бы, ну, не опасно? Нет, они, они, не, они не захватывают территории, они не устанавливают свою власть, как это делаем мы на украинской земле. Они не ставят оккупационный режим, оккупационное управление, они этого ничего не делают. Это обычные разведывательные группы. Понял. Мы же обстреливаем Харьков. Мы же обстреливаем Харьков. А, они проводят разведку, где, откуда, где пусковые, где склады боеприпасов, топлива. Ну, обычная работа разведывательно. Понял. Н не захват, а разведка. Да, совершенно верно. Yes. А так а вы говорите, бои идут. В смысле, прям на границе с Белгородом, или они уже давно вперед ушли Нет. Э Восточ, нет, нет, нет. Восточная часть э, Харьковской области, восточная часть Харьковской области, вплоть до реки, ну почти до реки Оскол э, это линия боевого соприкосновения. Это как раз граница с Белгородской э, областью Российской Федерации. Да, бои идут. Прям бои, бои. Летают самолеты. Нет, Харьков, нет. Харьков обстреливают э, кабрирующим, ну управляемыми авиабомбами. То есть с территории Белгородской области, не залетая за границу Украины, на на кабрирование самолет заходит на высоту, сбрасывает планирующую бомбу, и она летит на Харьков. И это каждый день по нескольку раз в день. У них нет таких самолетов. НАТО им не дают такие самолеты, чтобы сбивать наши или наоборот осуществлять бомбардировочные выходы. Поэтому сейчас это происходит в одностороннем порядке. Но поскольку это война, я уверен, что будет и, и, и так будет. И те что-то придумают, да? Конечно, придумают. На этой земле, ну, да. где живут они, война идет сотни лет. Это те люди, которые ну, рождены для войны. Да, и еще, и, и еще вроде как весь мир хвалит, что они очень способны быстро учиться. Ну, тут вот, есть еще причина. Какая бы там страна, что бы ни поставляла, и там, тут, тут есть еще причины. Работа. Эти причины заложены еще в советские времена. Я не знаю, как в других республиках Советского Союза. А вот, скажем, в соседней со мной Харьковской области, где Украинская СССР была, дети начинали сдавать экзамены с 4 класса. Вот первый экзамен дети сдавали в 4 классе, когда я учился. А у нас в Белгороде с 8 класса, мы над ними смеялись. У нас уже каникулы были, они экзамены сдавали. Но выросло поколение поумнее, чем мы. Понятно. Ну, и плюс, наверное, еще и алкоголь очень большую роль играет. Ну, казаки же тоже любят выпить, вы же знаете. Ну, так они умеют пить. Они умеют. Походу. Они умеют. Они не напиваются в свинять до поросячего визга. Это да. Ну да. Ясно. Ну, хотелось бы пожелать вам мирного неба над землей, но как бы на сегодняшний день это не актуально. Пока у России есть имперские амбиции, никакого мирного неба не будет. Пока существует Россия в том виде, в котором она есть сейчас, никакого мира не будет. Он может наступить на год, на два, на три. Москва снова накопит силы и снова пойдет войной. Единственный способ прекратить эту войну это... Расширение Российской империи на части, как Советский Союз. Ну, все к тому и идет. Но не знаю происходит. я, как это к тому да. идет. Не знаю. Честно, не знаю, не вижу. Общаясь с ними, ну, как бы, от начала, ну, как бы, от одной стороны России до другой стороны России, там же очень много республик. И как бы смотришь, ну, как, как реагируют люди на самом деле. Все идет к тому, что скоро будет, может быть, даже и гражданская война начнется у них там. А скажите, будь ласка, а вы э, откуда переехали в Канаду? В Средней Азии. Ну откуда? В Казахстан. Казахстан. Э, Казахстан. Я должен вам сказать, что мы с вами сейчас в прямом эфире. Нас смотрит немножко около, ну, около 150 человек. Передайте. Есть, кстати, среди них казахи. Передайте привет своим Своим братьям в Казахстан. Большой привет моим братьям в Казахстан. Все, спасибо. До свидания. Вам хотелось бы пожелать, ну, чтобы побыстрее из этого ужаса выкарабкаться. Я же вам сказал, какой есть За, путь. Самое большее как, вам, да, как, Какая дорога выкарабкаться из этого ужаса? Она одна. Это просто исчезновение империи. Вот и все. Ну как-то же живет Британия, э, не являясь империей. Ну прекрасно живет Германия, Франция. Прекрасно живут. Почему Россия должна быть империей? С какой такой радостью? На сегодняшний день империя это тоже не актуально. Но это же империя образца 17, 18, 19 веков. Это же даже не 21 века империя. Ну я и говорю. А жить прошлым это как-то тоже не актуально. Ну. Но... Имеем то, что имеем. Ладно, спасибо вам за диалог. Мне Степ, было очень приятно. Спасибо вам тоже. Взаимно, взаимно. До свидания. Здоровья всем близким и вам. Спасибо. Спасливо.